Всем привет, ребята! В сегодняшнем видео попробуем сконструировать полезное устройство, которое обязательно пригодится в вашей мастерской. Сегодня делаем пескоструйную установку. Маленькую, компактную и удобную, которая не занимает очень много места в гараже. А она будет состоять из дверцы от машинки автомат, 20-литрового ведра и продувочного пистолета. Вот и все, что нужно для того, чтобы сделать это простейшее и супер полезное устройство. При помощи песка и сжатого воздуха можно легко и просто зачищать любые металлические детали от ржавчины, нагара, краски и грязи. Это, друзья, просто незаменимое устройство в вашей мастерской. Ну а что у нас получилось, смотрите дальше.